Всем привет! Весна уже растопила большую часть снега в тайге. С появлением ветра я стал уходить в лес все чаще, и мне особенно радостно, когда ему там хорошо. Мы добрались до нашего маленького балганчика ближе к вечеру. Над тайгой стоял легкий туман, а воздух был наполнен запахом влажной земли и хвои. Мы быстро навели порядок, я приготовил ужин, ароматный жареный картофель с луком, а затем устроились спать под тихое потрескивание буржуйки и далекий шум ветра в вершинах деревьев. На следующий день выглянуло яркое солнце, и лес засиял. Вокруг болганчика становилось все меньше снега. Я немного поработал, укрепил дверь, добавил досок и прикрутил удобную ручку. Затем я поправил крышу, где сильный ветер задрал рубероид. Когда все было готово, мы собрались в обратный путь. Ветерок радостно бежал впереди, а весенний лес вокруг наполнял мое сердце спокойствием и теплом.